Слава нашему Господу. Вы знаете, я послушал брат проповедовал и говорит, что к нему пришел брат. И вот у него был. Я вспоминаю, знаете, у меня дома, как бы была, как бы сказать, перевалочная база. Алкоголиков. Там они ребята такие. Но они меня все знали, что я, я был парнем оттуда. Они, ко мне, мой родной брат тоже был зависимый. И знаете, он когда пришел, приходил ко мне, и всегда, вот последний раз он пришел, говорит, Александр, брат, ты знаешь, мне некуда идти. Ну, мама очень с ним плохо поступала, знаете. И он говорит, мне никто, я никому не надо. Я знаю только одно, мне сказали, я в гандалку сидел, никуда идти мне. Мне говорят, иди к своему брату, он тебя принес, всегда. И он это вот пришел ко мне. Я сейчас понимаю, что вот этот хлеб, что ты при, принял его, знаете, он меня жил месяц, даже больше месяца жил. Знаете, я ничего ему не говорю. Кормил, все нормально. Библия, амен, все хорошо. И сейчас мой брат, слава Богу, живет в Польше и служит Господу, знаете. Это прекрасно, когда ты знаешь, что вот так что ты не зря служил, служишь Господу, знаете. Еще было, еще хотел бы рассказать, звонить мне ночью, как бы сказать, братва, это самый, ну, по этим делам слышу музыка и, и поет песня про Иисуса Христа. Знаете, ну, они, они, говорят, ты знаешь, брат, а ты два часа ночи звонят, ты не можешь приехать, мы хотим покаяться здесь. И думаете, я есть, как этим братанам, они каялись, принимали принимаю свое сердце Бога. Знаете, как не есть, но Господь действует. Где бы ни находились, в наркопритонах, в домах, где алкоголь, где зависимые люди, все равно Бывает так, что Господь ведет и направляет, и люди слышат Слово Божие, и люди принимают службу, Слово Божие, и каются, и служат Богу. Это самое главное. Аминь. Слава Вашему Богу.